Первая самая известная песня авторства Газманова — это, конечно, «Люси», которую исполнил Родион. Нет. Нет? А какая? Так, еще один сейчас у тебя будет шок. Первая песня, которая стала известна в Калининграде, была локальным, эта песня была локальным хитом для города Калининграда. Была написана в 1968 году. 16 лет. 18. 18, да, 18. И она, Мута Саумен, как я начал работать, это да. На танцах мы ее первый раз сыграли, и она была очень популярна там. Потом эту песню спел Леонтьев, где-то в 88 году уже, Валера. Ага. Потом, как бы она у него в аренде была. Сейчас я ее тоже пою на концертах почти всегда. И все праздники новогодние, и в этот раз опять меня уже попросили ее спеть, проходит с этой песней. Она называется «Белый снег». «Белый снег» есть такая. Вот это, «Мне хочется белого снега, да, морозного синего дня, белый-белый-белый снег». Я ее как-то, она мажорная, она такая легкая. Я ее сочинил вот в 68 году, и она стала популярной. Кстати, насчет аренды. Я знаю, что очень долго Исаул был в аренде у Аллы Борисовны Пугачевой, которая так ее и не использовал, не реализовал эту аренду. Нет, ну да, как бы у нее не оценила. Нет, у нее у нас было опционное соглашение, это не аренда, она ее не юзала, понимаешь? Так. И не только эта песня. Так получилось, что в свое время через Сашу Кальянова, через Володя Кузьмина, значит, я попросил показать. Это был в тот период, когда Кузьмин с Аллой Борисовной были в отношениях. Ну, Кальян еще видел мои песни, попросил спеть песню «Путана», кстати, тоже стала популярной. Да, я помню, была премьера «Во взгляде». Да, он попросил эту песню, значит, спеть. А я его попросил, говорю, ну, вот кому показать, смотри мне, сколько пьет. Посмотрел, говорит, классные песни, говорит, надо, чтобы Алла увидела. Говорит, если она хоть одну возьмет, чувачок, говорит, чувачок, Алла возьмет одну песню, ты в порядке. Алла взяла песен 10 так. И ни одной не спела. Но вообще получилось так, что... я говорю, а как я пока? Он говорит, Кузю позовем. Значит, Володя говорит, Володь. И Володя меня повез к ней, значит, показывать песню. Вот такая была история. Она взяла, но не спела. А я не мог спеть, потому что на тот момент у меня пропал голос. Вообще пропал голос. История. Ну да, я уже 100 раз про это говорил. Ну, вкратце. И Филипп... Филипп, говорю. И Филипп, это младший сын. Да. И Родион, старший сын, значит, спел песню «Люси», которая стала вот, популярной. Да, но в исполнении Родиона эта песня была посвящена как бы животному, то есть собака по кличке Люси. Да. А в оригинале-то я знаю, что Люси – это девушке какое-то было посвящение. Ну да, это такое. Это вот... тема закрытая? Не закрытая, это не девушка, это виртуальная была абсолютно. А, то есть не какая-то конкретная. Просто пришла Люси. Такая мелодия там. Та-да-да-да-да-да, Люси. Я пишу песню про девушку, с которой как бы... Которую кормили котлетами? Такая была история, как-то нет, девушка нет. Я повстречал случайно девушку, значит, там на улице где-нибудь, не знаю. И такой, так этот образ засел в моем сердце, я от себя пою, да? Что я мотался по этим улицам, напрасно ищу в лабиринтах домов, смотрю я сквозь стекла такси, Люси, о, Люси. И не успел познакомиться, такая тема городская. Беру в руки конверт, читая очередное письмо. Дедушка Мороз, с наступающим, Олежка. Газманов Олег. Спасибо, друзья. С Новым годом! Выше руки и больше жизни! Как это красиво, если бы вы видели отражаться в ваших глазах. Почувствуем это новогоднее настроение. Мне хочется белого снега, морозного синего дня, чтоб кони лихие с разбега поля уносили меня, чтоб ветер свистел за плечами, а я синеву рассекал и пела ямщицкой печали веселым своим рысакам. Белый, белый, белый снег, ветер за плечами. Белый, белый, белый снег, снится мне ночами. Белый, белый, белый день,
быстрее, и вдруг все беды в метель улетели, лишь чистое поле вокруг. Не хочется белого снега, морозного синего дня, чтоб кони лихие с разбега поля уносили меня. Белый, белый, белый снег, ветер за плечами. Белый, белый, белый снег, снится мне ночами. Белый, белый, белый день, кони мои птицы. Белый, белый, белый снег, мне ночами снится. Снег, снег, кони мои птицы, белый, белый снег, мне ночами снится. Не хочется белого снега, морозного синего.